Я больше не могу хранить эту тайну. В новом году все должно быть новым. Что, правда? Особенно ваш любимый мультсериал. Не может быть, это только в сказках. А в каждой сказке есть доля правды, знаешь ли. Доставай волшебную палочку, миледи! Супершанс! 8 января в 11:00. Мы принимаем этот вызов. Самые новые серии «Леди Баг» и «Супер Кот». Мы всегда поддержим друг друга, котик. Свежая премьера «Леди Баг» и «Супер Кот» на ТВ3.